Когда ничего не слышно. Устав от шумного и беспокойного города, где все отвлекало от медитации, человек решил найти тихое место, спокойное место. Он пришел в лес, где не было ни души, но он не смог сосредоточиться. Ему мешало стрекотание цикад и кузнечиков. Как мотылёк порхает, Он углубился дальше, в чащу, как сети, но там очень громко пели птицы, отвлекая его от контакта с внутренним «я». В поисках уединения человек залез в пещеру, где было очень тихо, но звуки капающей воды его раздражали. Тогда он построил себе маленький домик со звукоизоляцией, закрыл все окна и двери, но в полном безмолвии все громче и громче слышалось. Тогда он сорвал часы с руки и грохнул их об стену. Сел, успокоился, глубоко вздохнул, довольный, что вот сейчас-то наконец будет тихо. Но тук, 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 тук. Сердце его стучало все громче в груди. стук. Когда когда ничего не слышно, совсем ничего не слышно, как мотылёк порхает, как сети плетет паук. Можно услышать громкий, как молотом по наковальне. Можно услышать громкий, пронзительный сердце стук.